Ага. Нам mm -hmm. очень приятно, что за нас что-то думает, беспокоится, да. Здравствуйте. Ну скажите, пожалуйста, как вы относитесь ко всему этому? Положительно. Положительно, да. да? Да. И как вы думаете, для чего это сейчас раздается? Ну, вот такие вот подарки. Ну, Бог его знает. Мне кажется, чтобы людям было приятно, да? А вы знаете, что выборы скоро в октябре месяце? Слышали? А выборы это кого мы будем выбирать? А, в Верховную Раду. Верховную Раду, да. да. Ну надо хороших людей, таких, чтобы думали и про народные, только про себя. Угу. И вы знаете, э, вот этот поем. Э, боёк... И думали не только перед выборами, а и потом, а. да? Да. А вы можете гарантировать, что потом кто-то будет заботиться так? Я или думаю, это? что забудут. Да. И все равно будете голосовать? Ну мы будем голосовать за тех, ну, кого мы выберем сами. Это не зависит от пайка, я так думаю. По-человечески это. Спасибо вам большое.